мой дом в мемориальных досках, к его стенам прибитых броска, во славу живших здесь давно. Молчат отлитые из меди мои ближайшие соседи, забыть которых не дано. У своих нарисах Олександр Куприн не расписал тип киевского поэта, бо нато близко ему была местная литературная братья, и он чувствовал, Що на цьому терені він не зможе бути об'єктивним. Єдина правда, тодішній київський поет віршував здебільшого російською. Ми напросилися в компанію до останнього великого київського поета, що пише російською мовою Леоніда Вишеславського. Підліток, що я затягнув до київського парнасу Миколу Ушаков а благословив на поетичний шлях особисто Борис Пастернак, ще сьогодні, у своїй 84 намагається творити над схваткою. Як колишній біолог він гарно знає пінґрунтя будь-якої внутривидової боротьби за виживання, а як поет прагне іншу виднокругу, він автор уславлених зоряних сонетів. За ці вірші офіційно його іменем названо Малу планету діаметром аж 14 кілометрів. Как оказалось, что вы остались единственным писателем в доме писателя? Это оказалось вследствие логики того времени, о котором я только что прочел стихи. Изменилось все вокруг. Партийных не видать билетов, мгновенно вышедших в тираж. По вашей географии вы как бы оказались над схваткой. Вы с птичьего полета, как бы, смотрите на все происшедшее. Может быть, это привилегия поэта? Вы, вы очень хорошо говорите. <къех> Я, когда беседую сам с собой, наедине с самим собой, часто повторяю эти слова над схваткой. Мне кажется, что это великая мудрость, которая дается с огромным и огромным трудом. Все мое творчество пронизано духом украинским. Вот что важно. Совсем недавно, совсем недавно, буквально в эти дни вышла вот эта книжка в украинском издательстве. Нет, нет, нет в украинском издательстве «Смолоскип». Вот она. «Смолоскип». «Сковородиновский коло». В этой книжке мои стихи в переводе на украинский язык. Перевод на украинский язык совершили переклав Максим Рильский, Павло Тучина, несколько переводов Павла Цичины. Микола Бажан. Вот человек, чей бессмертный дух осенил мое детство, осенил мое детство, определил мою жизнь, помог мне многое понять в этом мире. Село Павливка. Маленькое село, затерянное в песках, неподалеку от города Богодухов. Именно там с котомкой на плечах и с посохом в руке ходил этот бессмертный человек. Ходил и туда, где он сейчас спит вечным сном. Он пытается... Відповідати змістові власного прізвище вишеславській, тобто бути вищим за славу. Нащадок російського священника зі Слобожанщини та син красуні гречанки Клеопатри Маразлі. Він щосуботи ходить до Ілінської церкви на Подолі, найстаршої парафії на Русі. Він останній з магікан.